Кожен третий запоріжець страждає від алергії. Про це заявляє Міністерство охорони здоров'я. Період цвітіння рослин важко переживає і Анна. Кожного року дівчина бореться за алергією. Наприклад, если это тополиный пух, то начинает чесаться нос, начинает как, получается какое-то раздражение происходить, то есть я постоянно чувствую какой-то дискомфорт. Если это лето ближе к августу, то uh, я бы сказала, что ситуация самая накаленная из З всего періоду теплого, тому що я ощущаю таке роздраження глаз навіть буває горло. Вже котрий рік поспіль весна для неї не в радість. Спочатку намагалася підібрати ліки самостійно. Є такі антибактеріальні спреї. И в них есть какая-то, какой-то компонент, вот, допустим, пшикаешь его на руку и потом преподносишь к носу. И на какой-то период ты чувствуешь, что у тебя не чешется нос и внутри раздражение происходит, но это на какой-то короткий период. Саме тому Анна все же таки вырешила звернуться до лекаря. Ну вот, начиная с середины мая именно начинается чесаться, чесаться нос. И вот особенно если идти вот мимо травы, постоянно ощущение такого дискомфорта, дискомфорта да. да. Вот это значит, что есть какая-то аллергическая реакция да, на какую-то траву. То, что сейчас мы можем сделать, это взять анализ крови на общие и специфические иммуноглобулины и к растительным аллергенам. Плюс, я думаю, что самое элементарное, общий анализ крови, уровень эзинофилов в крови уже даст нам какую-то подсказку. Вы, значит, еще выкликает выкликая такие симптомы, найголовніше, говорит Лига. Весенними аллергенами являются травы, но мало кто знает, что вот та самая трава, которая сейчас у нас под ногами, это разновидность более 10 видов различных аллергенов. Та навіть когда дівчина точно дізнається, что заважає ей насолоджуватися весной, она моя уникать місць скупчення аллергена та дотримываться простых правил. Гулять или на улице находиться до 11 часов утра, когда роса прибила все аллергены, прибила пыльцу. Или же после дождя. Второе, проветривание. Третье, это влажная уборка помещений 2-3 раза в день. Алла Лисак, Федер Попадюк специально для медіагруп новые проекты.